Я бы хотела сыграть кролика, потому что он самый мягкий из зверушек. Ну, он не совсем мягкий, но я его люблю. У меня есть кролик Бодди, я ее просто обожаю. Я бы хотела сыграть маленького такого хорошенького котенка. Моя сестра Дасти родила такая серая кошка. Она тоже однажды была котенком серенький. Она родила котят. Не помню только сколько. Такие лапочки были, такие котята. Так мяукали. Я бы хотела сыграть мышку. Потому что мышки добрее крыш. Крыс. Я бы хотела сыграть кошечку. Потому что я очень люблю кошечек. Потому что у нас дома есть настоящая кошка. Ее зовут Кука, только она все время как-то мяукает. Хочу сыграть вообще льва, чтобы Сашу защищать. Саша будет маленьким котеночком. А кто его будет защищать? Я ее подругу, вот я ее буду защищать. Кто лишь на нее нападет, я такая... Да, да, если никому не могу, так съесть. Я буду кого-нибудь съедать. Я просто люблю тигра. Такая. Нет, волк.